Так, осталось мне доклеить обои в маленьком коридорчике. Но прежде чем клеить, нам нужно будет здесь это все убрать, открутить и затереть то, что я зашпаклевала не очень аккуратно. Ну, приступаем. Вот эту досочку подруга моей бабушки сама украшала. Называется декупаж, насколько я знаю. Получилось очень здорово. Мне нравится. Я ей особо не пользуюсь, но мне так висит для красоты.